Друзья, всем привет! Сегодня мы поехали за черникой. У меня уже вот такие руки. Это нормально. Потом покажем, сколько собрали. Ну, черники в этом году нормально, и она еще крупная. В том году была мельче. Так что я еще чуть-чуть лисичек нашла. Так что смотрите дальше. Вот столько я уже насобирала. Там чуть лисички мои торчат. Но мы только-только зашли. Друзья, ну что, вот мы насобирали. Тут бабушкам, нам, короче, всем будем делать варенье и замораживать ягоды.